Добрый день, зрители нашего канала. Сегодня к нам приехал 35-й. Как вы слышите, задиры. Давайте заглушим автомобиль, дабы его не травмировать окончательно. Пробег на машине 124 тысячи. Задиры неплохие пошли. Ситуация повторяется, та же самая. У машины один хозяин, то есть пробег не моторный, ничего, стоит Webasto. Webasto, скажем так, маленько поломалась в эту зиму. И в первые морозы ее не использовали. То есть, когда пошли первые морозы у нас в этом году, без Webasto начали запускать машину. И в один прекрасный день клиент вышел и услышал вот этот вот звук. Звук, стук, бряк из мотора исходящий. Ну, тут сразу стало понятно, что это задиры. В данной машине использовалось масло Kix 5W30. Kix 5W30, а последний раз... Кстати, его тоже поменяли не так давно, а до этого масло использовалось... Так, где-то оно тут валялось в багажнике. Не знаю, куда оно делось. Так, куда там дели. В общем, масло было Татачи, по-моему. Да, железная банка была Татачи. Тоже 5W30. До этого заливали. Последний раз залили 5W30 Kix. Проездили не так уж и много. И... совпало так, что заменили масло, перестал работать обогреватель Webasto, запустили и застучал мотор. Застучал довольно-таки хорошо. То есть на автомобиле не ездили, он ждал своей очереди, сейчас дождался, будем разбирать, смотреть попутно, что там у нас с распредвалами, с цепочкой ГРМ, с коленвалом. Ну, полностью совсем. По расходу резко же появился расход масла. То есть на автомобиле практически не ездили, но выкидывать стало масло прям... бодро так. Так, ну что, приступаем к разборке. И попутно будем вам показывать, что да как в моторе происходит. Приступаем. Ну что, поснимали все навесное, как обычно. Клапана, передняя крышка, мотор, в принципе, внутри чистый. То есть, видно, масло меняли вовремя. По натяжителю цепи. Видно, да? Практически вообще не вышел. То есть, она как будто бы вообще новая. По вытяжке 0. Ну, на автомобиле ездили, скажем так, маленько пожилой мужчина, поэтому не гоняли. Грели Webasto. Вот, пожалуйста, результат. Сейчас снимем распредвалы, посмотрим, что там с шейками у нас. На вид как бы все отлично, но опять же это на вид. Эти моторы страдают тем, что у них задирают распредвалы. Посмотрим, что на этом автомобиле у нас будет. Так, ну в принципе все. Сейчас снимаем ГРМ, снимаем распредвалы, достаем ГБЦ и смотрим наши замечательные цилиндры, наши замечательные задиры. И эти споры, то, что там четвертый постоянно. Сейчас посмотрим на данном автомобиле, что задрано здесь, какие цилиндры. Опять же, наше мнение, мы никому не навязываем. Наше мнение то, что это вообще хаотично происходит. Какой цилиндр задирает, там первый, четвертый, второй, третий, это без разницы. Там нет привязки именно к четвертому, третьему цилиндру, задирает все. А там кому как повезет, грубо говоря. Так, ну что, приступаем к снятию ГБЦ. Так, ну что, ребята, сняли мы головку по распредвалам. Ну, практически вопросов нет, поцарапаны есть, но это не критично, совсем не критично, там маленькие царапки пошли только дело, поэтому меняем сальники, притираем клапана по головке, больше вопросов никаких нету. Теперь по цилиндрам. Я устал писать, что не только четвертый задирает цилиндр. В данном автомобиле смотрим, второй, третий. Сейчас маленечко провернем, посмотрим. Ваши любимые, ну вот, в общем, так вот выставим посередке их. Видно, да? Второй, третий, четвертый, первый. Больше всего второй. Там вообще все печально. Такое ощущение, что рыбка поршня вообще развалилась. Третий так себе, первый нет. Четвертый тоже нет. Вот он. Четвертый получается цилиндр. Ой, четвертый говорю, уже заговорился. Второй цилиндр. Там совсем все печально. Но потом положим на стол, все это сами увидите, как это все выглядит в разобранном состоянии, что там как подрало. Так, на данном автомобиле будем еще делать профилактику полного привода, смазывать все это дело, чтобы ничего не провернуло. И промежуток тоже не болтается, ничего, просто смажем, дабы потом его не разбило, не провернуло, как обычно это бывает на полных приводах. Так, ну что, сейчас... Осталось, в принципе, маленько. Отворачиваем помпу, отворачиваем датчик коленвала сзади. И крепление мотора, достаем блок, разбираем, смотрим, что внутри у нас. По коленвалу, по вкладышам. Вот это сейчас самый большой вопрос.
и по масляному насосу. Так, ну что, продолжаем разбор. Брали полностью мотор. Так, распредвалы. Ну, есть небольшие царапины, но это совсем мелочь. Совсем прям мелочь. Теперь по цилиндрам. Наглядно. Первый. Второй. Так, сфокусировалось. Нет? Тут прям вообще все разодрано. Третий получше. И четвертый начинает. Также и с этой стороны. Сейчас, секундочку, все покажем. Ну, без света даже лучше видно. Первый, второй, третий, четвертый. По этой стороне то же самое. Все в задирах. Так, дальше. Что имеем дальше? По коленвалу вопросов нет. Он весь в размере маленько. Да даже не маленько, тут ничего нету в принципе. Но на всякий случай все равно полирнем. Уберем все эти изъяны, излишки. По поршневой. Хоп, хоп. Четвертый. То есть, еще раз показываю, кто говорит, что клинит как бы поршневую в пальце. Ну не знаю. Ничего не вижу. Я еще раз говорю вам. Будем перепрессовывать, еще раз посмотрим. Но я уверен, больше чем уверен. Там никаких задиров нету в поршне. То есть не клинит он. Совсем не клинит. Слово совсем. Так, что, перегризовывается блок у нас, новая поршневая, новые кольца, понятно, вкладыши коренные, по коренным есть некоторые вопросы, то есть, ну, маленько, скажем так, пошорканная есть, то есть корень поменяем, заказываем самые полные вкладыши коренные, будем ставить по головке, притираем, меняем сальник клапанов, гильзуем, новая поршневая, по цепочке вопросов нет, самый видимый натяжитель практически не вышел. По насосу масляному тоже вопросов нет, там ничего нет, ни задиров, ничего, ни потертости. Так, поэтому все, блок отдаем на гильзовку, пока головку перебираем, и потом будем собирать. На этом заканчиваем сегодня серию. Так, ну что, 35-й готов у нас в сборке, все отмыто. Сейчас будем перепрессовывать шатуны, чистить бугеля, шатуны, на щетке обмывать кипятком, перепрессовывать. Блок у нас готов. Так, что хотел сказать по данному блоку, почему мы КДшные блоки не точим в ремонт, потому что их, скажем так, лотерея получится, не получится в данном, скажем, варианте. Мы хотели для начала клиент расточить в 0,5, пробовали, по-моему, в третий цилиндр, да, вроде бы не вышел в ремонт, то есть остались такие неплохие задиры, пришлось перегильзовывать, но в ремонт 0,5, поскольку поршневая уже была куплена в 0,5 клиентом, поэтому гильзованный, но точенный в 0,5. Так, ну это ничего страшного нет. Скажем так, даже лучше перегильзовка. Мы КДшные блоки, в принципе, всегда советуем гильзовать. В данном случае тоже все было загильзовано. Сейчас будем перепрессовывать поршневую, укладывать коленвал и потихоньку собирать. Автомобиль у нас уже загнанный, стоит, оттаивает. На улице у нас холодно, снег. Загнали с вечера. Так, ну что, приступаем к сборке мотора. Ну что, собрали двигатель. Поршневая стоит на месте, все крутится от руки, как положено, без каких-то сильных усилий. Естественно, усилия есть, так как кольца новые, хон новый, это еще пока есть. Так, сейчас будем устанавливать у нас полуподдон. Вкладыши у нас на данном моторе новые полностью все, так как старые все-таки решили поменять. Промерили. Зазоры все в идеале, то есть вопросов нету ни к коренным, ни к шатунным шейкам. Так, сейчас ставим полуподдон, масляный насос. Обязательно будем опять же таки проливать масло в маслоприемник и попутно крутить мотор по часовой стрелке, пока не пойдет масло с масляного фильтра. Пойдет, заворачиваем масляный фильтр, еще делаем несколько оборотов и все. После этого давление масла при запуске автомобиля практически мгновенно гаснет. На данных моторах я рекомендую это делать, так как это позволяет. На АНА это не позволяет, конечно, на КД, на КЕ позволяет, поэтому делайте. Как бы лучше, хуже от этого, конечно, не будет, только лучше, потому что давление практически сразу же идет, поступает на все вкладыши, распредвалы, муфты, ну и так далее. В общем, это только плюс. Много времени это не занимает. Так, теперь далее по зазорам, опять же скажу, 4 сотки, не 2, как было, 4, задиров не будет. По маслу, еще раз повторюсь, 5.20, 5.30, никаких 5.40, 5.50 сюда лить нельзя. 5.40, 5.50 это вот приводит, вот, где этот вкладыш-то у нас? Вот к этому вот.
Есть вкладыши, толстая масляная пленка, я с вами согласен, толстая, но данные зазоры не предназначены для толстой масляной пленки. Поэтому 5.20, 5.30 и не более, чтобы мотор ходил как можно дольше и как можно, скажем так, легче ему жилось. Полная отдача будет мотора только на жидких маслах. Тогда будет меньше трения, то есть и полная отдача у мотора будет происходить, так он рассчитан на жидкое масло, а не 5.50, там некоторые советуют, читал тут недавно, боже мой. Так, ну что, продолжаем сборку. Дальше что установили блок на место, сзади все провернули, помпа, промежуток, датчик коленвала, поверхность обезжирена. Сейчас будем класть прокладку и устанавливать ГБЦ. По ГБЦ клапана притерты, сальники заменены. То есть ни вопросов больше никаких не было, ни предпредвала, ни почему. То есть все хорошо. Здесь тоже все обезжирено, готово к установке. Так, еще раз, ну в принципе уже тут все сказал, больше не буду повторяться ни про масло, ни про зазоры, ни про форсунки. Это уже всем все понятно, я так думаю. Кто хотел понять, тот понял, вернее. А остальные, скажем так, еще раз скажу только одно. Если хотите поставить форсунки, не вопрос, мы их поставим. Хоть оригинальные, хоть колхозные, в постели влезаем. Тут на ваше усмотрение. По поверхностям еще раз скажу. Все поверхности после разборки проверяются линейкой на плоскость. Идеально, что блок, что головка. Плоское шлифование делать не нужно. Это лишние затраты. Я понимаю, кому-то лень счищать прокладку, просто отдают на плоское шлифование, сразу заодно там карагелизуют и делают. Естественно, легче обезжирил, все ставишь. Нет, тут надо просто прокладку чистить, как бы, и все нормально с поверхностями. Их очень редко ведет. Это надо очень сильно перегреть автомобиль, чтобы их повело. Поэтому это все лишние затраты. Так, полный привод обслужили, полностью сняли раздатку, продули. Там, в принципе, было мазано, еще раз промазали. Шлицы там идеальные, такое ощущение, что даже мененные, что промежуток, что дифференциал. Ржавчина 0 и шлицы такие очень хорошие. Так, ну что, приступаем к установке ГБЦ и протяжки. Что, протянули головку, установили ГРМ. ГРМ у нас стоит старый, натяжитель практически не вышел, к нему вопросов нет ни по шмакам, ни к натяжителю, ни к цепочке. Все по меткам у нас. Точка, метка, снизу то же самое. Так, спрашивали, какой смазкой мазать болты, чтобы они не хрустели. Вот обычная мобиловская смазка в тубусе. Идеально подходит. Болты вообще не скрипят, тянется головка на ура. То есть не встают, ничего. Обычные болты, чем только не мажешь, маслом там, солидол, без разницы. Они встают и начинают хрустеть, не тянутся. То есть мазать надо вот именно вот этой смазкой. И тогда протягивается все отлично. Так, дальше. Что еще тут? Ну, в принципе, все рассказал. Сейчас передняя крышка клапанов и все. Все протянуто уже. Здесь что-то у нас, корпус помпы термостата стоит. Помпа, говорю, термостата стоит. Сзади кожухи все стоят. Крепление выпускного коллектора тоже там стоит. Головку не снять на данной машине, пока не снимешь крепление выпускного коллектора. Почему-то сделано как-то не по-русски. Обычно крепление снизу, то есть коллектор сверху ложится, здесь наоборот. Начинаешь снимать головку, он упирается в это крепление. Пока не снимешь, не достанешь. Так, ну в принципе все. Продолжаем сборку. Ну что, собрали автомобиль, залили жидкости, масло, антифриз. Антифриз зеленый почему-то больше нет на складах, только пинк. То есть то же самое, идет он оригинал, но пинк. А110, Hyundai Kia, но розовый. Как бы цвет не имеет значения. Так, по навесному, что у нас тут? Ремень у нас новый, гетовский стоит, ролики новые стояли, по ним вопросов нет никаких. Помпе тоже вопросов нет, обгонная муфта стоит новая. Так, ну что, будем производить первый запуск автомобиля. Напомню, пробег на автомобиле, ну сейчас это все увидите сами. Так, кто у нас тут? Webasto. Так, ну, пробуем. Так, печка офф, парковка, еще раз зажигание, давление горит, аккумулятор горит, пробег 124 тысячи. Пробуем. Давление пошло. Так, окошко приоткроем на всякий случай. Так, мотор работает ровно. Без посторонних шумов. Так, антифриз уходит помаленьку, сейчас дольем. Так, ну что,
Заработал ровно, никаких ошибок, ничего не высветилось. Сейчас будем прогревать, смотреть, чтобы где ничего не бежало, не капало. Так. В порядке начал выпускной коллектор, нагревается. Проверим все шланчики. То есть раскрыть Webasto, дополнительные были разрезаны шланги. То есть все это надо будет проверить, чтобы нигде ничего не капало, не бежало. До рабочей температуры. Поднимем, все просмотрим. После этого ставим защиту, ну и можно будет отдавать автомобиль клиенту. Ну а так, в принципе, пробег 124 тысячи. Ремонт данного автомобиля вышел в 90 тысяч под ключ. Все материалы, то есть гильзовки, росточки там, поршня, ну в общем все вышло 90 тысяч на данном автомобиле. Так, что хочется сказать. Масла 5.20, 5.30, никаких 5.40, никаких 5.50 нельзя сюда лить. Кто-то говорит, надо эти кольца там усиленные ставить, рассверливать. Поршня бред полный, ничего не нужно делать. Увеличивается тепловой зазор на 4 сотки и все. Масла 5.20, 5.30 и будут эти машины ходить долго и счастливо. То есть кому интересно, есть клиенты в Тюмени, у которых уже за сотню. До сих пор они не продали автомобили, ездят на них, Sportage 2. То есть, как вы можете поговорить, встретиться, ни расхода масла, никаких посторонних стуков, бряков, ничего нет. Не нужно слушать никого про эти форсунки, про эти масла, про эти усиленные кольца. Нормальное масло и кольца стандартные справляются на ура. Никаких проблем с этим нет. Так, ну на этом, наверное, будем серию нашу сегодняшнюю заканчивать. Прогревайте автомобили, заливайте качественные масла, заливайте качественный бензин, а лучше всего Бинар, либо Webasto, и все. Скажем так, будет счастье. Заканчиваем сегодняшнюю серию. До новых встреч, до свидания.